Всем привет! Вы на канале Тюбик, и сегодня нам для работы понадобятся вот такие вот гуашевые красочки, кисточки синтетика разной толщины, ну и, конечно же, карандашик и ластик. Итак, приступим. Для начала найдем серединку листа и чуть-чуть повыше проведем вот такую вот линию. Это будет низ нашего камина, а наверху нарисуем еще одну линию там, где он закончится, и толщину полочки деревянной. Дальше мы наметим нашего котика, который лежит и греется около камина. Проведем вот такой вот полукружечек, завернем его немножко внутрь, как улиточку. Это будет хвостик. А справа нарисуем головку, кружочек. Нарисуем ушки на головке. Дорисуем хвостик, толщину хвостика, лапки. И нарисуем мордочку. Вот такой вот треугольничек. Лобик, глазки, носик и щечки. И внизу таким полукружечком нарисуем коврик, на котором лежит наш котик. Дальше наметим очаг у камина. Тоже вот таким полукругом нарисуем и толщиночку у него наметим. Внутри нарисуем огонь, вот так в форме лепесточков. Наметим решеточку. Так. Дальше на полочке на каминной мы наметим разные предметы. Это могут быть фотографии, вазы, свечи. Вы можете придумать что-то свое. Слева от камина можно наметить полено, а справа клубок ниточек, которым играл наш котик. Утомился и решил отдохнуть. Чтобы подобрать цвет камина, я взяла краплак, немножко белил и голубой. И вот так вот жиденько прокрываю весь наш камин. Лучше наносить неравномерно красочку, а такими вот живописными пятнами. Где-то более красный цвет, где-то более холодный, голубоватый. После нам нужно будет смешать голубую с белилами и нанести несколько мазочков таких вот по всему нашему камину. Так, дальше мы подбираем цвет нашей стены над камином. Для этого я беру немножко желтого, голубого и белил. И аккуратненько закрашиваем все ровненько прямо по всем предметам. Так как я набираю жидкое этот цвет, все предметы наши будут просвечиваться. Дальше беру желтую, коричневую, голубую, немножко белил и закрашиваю жиденько этим цветом пол. Но так, чтобы около камина было посветлее, а с бочков и под котиком пол был более темный. То есть в него мы добавляем просто немножечко больше коричневой и синей в этот колер. Так, теперь берем чисто желтую красочку и аккуратненько прокрашиваем наш огонь в камине. Так, теперь приступаем к нашему котику. Он у нас будет рыжего цвета. Для этого мы берем желтую, смешиваем с оранжевой, и получается вот такой красивый рыжий цвет, которым мы прокрываем всего нашего котика. Дальше мы в него добавляем в этот цвет немножечко коричневый и утемняем тени на котике. Оставляем только светлую голову, хвостик и верх на спиночке. Так, теперь берем кисточку поменьше и начинаем раскрашивать коврик. Беру синюю красочку
и раскрашиваю его под котиком. Потом этим же синим цветом мы закрашиваем пространство темное за нашим пламенем. Затем продолжаю раскрашивать коврик. Вот я решила сделать еще зеленую полосочку, смешала желтую с голубой. Внутри можно сделать розовую полосочку. Вы можете раскрасить коврик так же, как у меня, а можете придумать свой какой-то интересный цвет коврика и полосочки, орнамент. Теперь я беру коричневую красочку и раскрашиваю полочку над камином. И этим же цветом потом можно раскрасить рамочки у картин. Белилами высветлю блюдо. Внутри в рамочках тоже можем сделать немножко посветлее. Свечи я сделаю таким розовым, белила с краплаком смешаю. Вазу голубого цвета. Теперь берем оранжевый цвет и обводим языки пламени по краям. Этим же цветом мазочками внизу наметим уголечки. Раскрасим полено коричневой красочкой. Смешаем желтую с белилами и нарисуем у свечек пламя. И вокруг такой ореольчик, чтобы было ощущение, что от них исходит свет. Клубочек ниток раскрасим голубым цветом. Под котиком я решила сделать потемнее тень. Так, теперь нам нужно дорисовать мордочку котика. Берем белила и раскрашиваем лобик, бровки, щечки. И на хвостике сделаем такие вот полосочки. Если ваша работа высохла, можно взять черный маркер и начать прорисовывать детальки. Вот начнем с камина. Обводим толщиночку нашу, нижнюю часть подчеркнем и нарисуем такие вот кружочки, камушки, из которых выложен наш каминчик. Толщиночка будет поменьше камушки, а дальше уже будут более крупные. Такие вот разнообразные, побольше, поменьше камушки. Котика тоже обведем. Глазки нарисуем, носик и все остальные части тела ему наметим. На каминчике тоже у предметов немножечко сделаем какие-то детальки, обведем.
И решеточку не забудем дорисовать, такую вот ажурную. В глубине за огнем делаем немножечко пространство темнее. Заштрихуем, но так, чтобы немножечко синего все-таки просвечивало. На коврике можно сделать какие-то интересные орнаменты. Ну вот, наша работа готова. Надеюсь, вы получили удовольствие. Рисуй вместе со мной. Подписывайтесь и ставьте лайки. Всем всего доброго. Пока!